люди, братанчики. Тут такая куча это. Давайте, насчет три. Давайте. Кто будет снимать? Я уже снимаю. Окей, давайте. Раз. Два. Три. Летаем, наметываем. Мы шлепок, я не знаю. Это моя век, это моя. Да Давай. ну вот, тут... Ё-моё, тут такое сейчас начнется. О май гад. Офигеть. Смотрите. Офигеть. Ё-моё, вы видите, сколько дыма? А прикинь, сейчас мы это кинем. О. Андрюх, дай камеру. Да я снимаю. Выше снимай. Слышь, кинешь не по вайберу? Ага. Фу, да ну нафиг. Это уже, вот, это как до моего окна, даже может быть выше. Да. Не может. Не, Да, было как Это выше твоего забора. Ох, постарались, конечно. Это была 6-я серия, да? Угу. Завтра будет 7-я и 8-я. Вова, отойди. Вот, Никита, шифер. Подождите, а давайте сделаем просто. И на несколько этого убежим. Убегай, Вова, убегай. Тикай, быстро. За машину! Бежи, Вова, бежи. Ё-моё, сейчас. Приблизь камеру. Ну, блин, ничего не стреляет. Подождите, может, кто рискованный подойдет? Не я. Я. Не я. Макс, го подойдем? Вот. Я подойду. Нет. Ты что, хочешь, чтобы ты вдруг остался? Вдруг Тихо, люди, в любой момент может бомбануть, Максим. Тихо, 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 я запрячусь пока что сюда. Блин, страшно. Я сказала, сюда. Вика, не ори! О, начинается походу! Ты слышал? Тихо, я сейчас ближе всего. Вам, наверное, будет практически ничего не видно, но, блин. Были бы вы тут. Ё-моё! Вы слышите? Вы серьезно? То есть вы за машиной, я вот тут? Макс, пошли подойдем. А вдруг бабахнет, а? А ну, не бабахнет. ну не факт, я не знаю, шифр ли это, просто не очень похоже. Это от крыш. От чего? Это для крыш. Ну шифр? Не, это, Чтоб на по-моему, крышу ставить, это такая крыша. шифр, это не тот шифр, но все равно оно чуть-чуть капельку бабахает. Макс, го. Смотри, просто на камеру у меня белая рука. Ну, не совсем белая, ну ладно, пошли. Не знаю, это делать или нет. Мама, я взываю, мама, я взываю. Тихо, люди, я подхожу. О! Эта штука, я ее пнул, смотри. Идите сюда! Смотри, ну что, круто?
Эта штука практически расплавилась. Посмотри вот тут вот. Она расплавилась. Уже практически. Это не шифер, люди. Да идите сюда, чего вы боитесь? Какой Штука открыть. Это не